крепостная стена, отделяющая старый город от всего остального мира. Потом, после того, как заложен новый город, помните, я говорила, вместе с мостиком долгое-долгое-долгое время небо засыпано. В русском интернете, которому доверять нельзя, я в кавычках так называю, в русском интернете пишут, что сразу в 14 столетии все башни были разрушены, ничего подобного. Вот этот мост, этот мостик, этот ров сохранялся почти до 18 столетия. И только потом вот эти все здания были разрушены. На их месте вот построены, вернее, крепостные стены были разрушены, на их месте построены новые.